Значит, меня интересует такой вопрос. Каким нормативным документом мы можем исходить, я иду со стороны водителей, потому что мы там поднимали глупый, это общий глупый вопрос. Первый фактор, что мы в городском цикле не имеем права двигаться ниже 40 км в час. Пускай у нас музон Кобзон играет, но мы не имеем право двигаться только со скоростью 60 км в час. Расскажите, пожалуйста, каким нормативным документом мы користуемся, когда нам доводится время доезда 10 минут, это нереальное время. Может, это я... Ну, да ну я, наверное, буду общаться, а потом вы. Так не завязать. Значит, потом меня интересует. Если у нас в городском цикле есть, это моя работа, я выезжаю каждый месяц, осматриваю, значит, мой пробел, мы выезжали с Кубенком на улице Глинины, после выпадения осадка в виде дождя, там полностью грунт был смытый. Не, это нереальное время доезда, тут 10 минут. Следующий фактор. Меня еще, опять же, я говорю, интересует, чем мы можем, опять же, подтвердить вот это время доезда. Кто его просчитал, какими документами мы користуемся. Это первое. Теперь э, тут поднимался, опять же, я говорю, это, ну, на мой вид технический. Это глупые ответы и глупые вопросы. Вот нормативный расход ГСМ. Первый фактор, его никто не считал. Мы выезжаем в городском цикле, вроде у нас там есть покрытие, а его там 100% нет. Водитель двигается на низшей передаче. Даже в условиях автошколы написано слово в слово, что длительная езда на низшей передаче является грубейшей ошибкой для курсанта. Как он может на низшей передаче он опускался на глыняный и чтобы у него не было перевытрат в материале Да, Теперь. Теперь мы возвращаемся опять же к проблесковым маякам. Значит, документы были, правильно Михаил Николаевич сказал, были сделаны в 10 месяце. Для того, как же мы можем работать на экстренной медицине, если у нас по нормативу документов идет мы на экстренной, там возьмем, перечеркнем это, мы не работаем на экстренной. Откуда может взяться экстренность, если мы двигаемся и идет у нас пережог пайловомасляных материалов? Я хочу, чтобы вот этот вопрос был рассмотренный, это по белой церкви. Хочу, чтобы поднялся вопрос обязательно. Как может на подстанции его лодочка выкористовываться один автомобиль? Мне просто интересно. Если, допустим, у Алексеенко дочка рожала, а у нас есть профильные вызовы, где нам найти еще одну единицу транспорта? Автомобиль пробил колесо. У нас уже есть такой выпадок, когда было ДТП, парень погиб. Машина двигалась со сквиры навстречу Володарке. Это такое может быть? Оказывается, может. Как может работать в вакцинной медицине одна единица транспорта? Теперь э, только что поднимался вопрос, и я водителям это каждый день говорю. Мы не можем не мыть автомобили. Если мы их не будем мыть, то грязь всыхается, мы потом же потратим больше, опять же, энергоносителя, а именно воды. Поэтому я им всегда говорил, пожалуйста, мойте, не поднимайте этот глупый вопрос. Значит, если мы его поднимаем, смотрим на лечильник, я еще раз говорю, не пускайте вы туда ни отложку. Я не сказал, что вы себя вели, конфронтация когда-то было. Ну как же можно? Вы вешаете на себя воду, а потом, блин, получается, не отложка брала этими э, ведрами, выносила воду. Получается, что мы повесили на себя. Правильно только, что было зауважено и сказали, что для того, чтобы помыть машину, это минимум надо 5 ведер воды. А это значит 10 литров, это будет 50 литров воды. Поэтому я тут вообще, в принципе, совсем согласен. И э, мне интересует все-таки, чтобы мне дали вид на мой вопрос. Чем, какими документами вот мы користуемся на время доезда и почему у нас убрали в экстренной медицине именно паловомостыльные материалы, а именно расход. Почему у нас не идет? Да, мы, если, опять же, согласно нормативным документов, то, что нам дает институт, и мы в реестре находимся, самое первое место Белоцерков, за счет светофорных регулировок. Как бы там ни было, значит, здесь вроде и нормальная ссылка есть, но почему нету этой ссылки, почему ее убрали? Что у нас нету в городе, есть такие там и на вы знаете, я не буду перечислять, нету покрытия, чего мы не даем на эти ссылки? Потому что нам легче было взять, убрать проблесковые маяки, хоть только что сказали, вот нигде не ездят там, да хоть новая полиция в Киеве идет. Они зауваживают везде, проблесковые маяки работают. Трактор работает, везде маяки должны работать. Мы, за, мы привлекаем к себе увагу. Но когда это у нас типа, было заведено наказом нам это, то маяки, голова у них болит, то еще что-нибудь такое. А когда обрезали нормы, теперь уже вроде не болит. Но у меня душа болит, почему с маяками обрезалась норма. Мы же экстренно все равно выезжаем. Да, диспетчерам запретили объявлять, чтобы типа терминово выезжало, но мы выезжаем. Вот дайте, пожалуйста, мне ответ. Если нет, то это, пожалуйста, пускай даст мне Алексей. Я хотел бы слыхать. Вот эти вот начальные Первый вопрос. Значит, да. норматив э, доезда 10.20. Э, честно вам скажу, но я думаю, что это был за счет пилотных областей это была Винница это был Киев и Днепропетровск. Днепропетровск. и когда первые пилотные проекты были вот. но но опять же есть но но заключается в том что и в Киеве и в Донецке и в Днепропетровске, и в Виннице значит и мы изначально рассматривали я считаю это было бы правильно то есть на территории города существовали подстанции Понимаете? То есть радиус перекрытия, он как раз э, э, сводился к тому, что машина стоит, например, у нас на Ливаневском в районе шинного завода, и у нас, например, стоит в районе Гайка. Вот. Где было бы с Гайка возили в Семашку близко, и в случае чего мы бы сокращали бы у нас вопрос 10-минутного доезда. То есть мы за 10 минут должны вложиться, доехать до больного. Это первый момент. Поэтому если бы на, этом, на Ливаневском машинном заводе стояла бы подстанция, скажем так, и там находились бы люди, то этот район был еще меньше бы обслужен за 5 минут, там, ну в районе 10 минут вот, а время транспортировки оно имеет тоже в зависимости от состояния больного тоже имеет э, разное, разное вот, э, здесь вот покрытие, не покрытие это уже городские власти тут уже и все же опять все умно говорят нету на это чего? гражданин, да вот и опять же, все тянет за собой, скажем так, ситуацию ну, финансовую во всех отношениях. Платить за аренду, платить за газ, платить за воду, платить за свет. а потом же условия в условиях особливого периода державы, который сейчас у нас находится, и 65-ю постанову никто снова не отменял. Тому все якраз зводиться до цього. <Circuit stanza> розумієте? А маячки є зараз, щас... маячки э, знята норма у зв'язку з прискоренням. Тобто йде ситуація на прискорення. Тобто Якщо маячок включається, то зобов'язується певна э, якась ліміт швидкості, вже не 60, а 80. не Ну, це 60 років. Хоч з чим там не їхали. Ну, понятно. Мы не имеем право только передвигаться на северном пункте, хоть мы маячками, но не свыше 60 км в час. Еще право было бы на северном пункте, никто не дает. Нет, ну если работают маячки, они же северные плины, мы двигаемся 60. Мы имеем право в преимуществе, но не имеем право в северном пункте. Це треба тоді, ДАІ trzeba, тоді є, це питання, в ГАЇ для... для... треба я, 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 це. бо Я До речі, дуже по суті питання, які трішечки в тому, що питання ось. Ви маєте, малобудь, сказати про те, що ви отримали письмовий наказ. Олександр Олександрович. Ні, ну, ну, якщо ми вам кажуть на суті. Письмовірте, що використання е, моя шнів, сирен, е, прошу заборонити у зв'язку з надмірним використанням палива. Ні, не, не <клес> на є наказ, я його бачив. Не, я, я теж його читаю. Так, І ще одне, що я би сказав. Справа в тому, уявіть собі, 8 кілометрів у нас грийок, 8 кілометрів у нас другий кінець міста. І тут виклик. А давайте ми будемо чітко розділяти, так? Це я на камеру кажу про те, що є невідкладна і екстрена медична допомога. Ми зараз спілкуємося про екстрену медичну допомогу. Наприклад, на Львонівська інсульт, інфаркт, чи що якось стр... горе случилось. Є певний ліміт часу, норма, за який ви маєте вкластися. А тепер дивіться, якщо екстрена швидка використовує маячок і сирену, дивіться, яке є преимущество. По-перше, що вона може не пропускати пішоход. По-друге, вона може не зупинятися на червоне світло. Це виписано в нормах. І по-третє, по вона вкладається тоді в цей ліміт. А зараз, якщо вони скасували цей дозвіл, ви дійсно правду кажете, ви не маєте права перевищити 60 км на годину в місті. Але тепер у вас перешкоди, які ви маєте реагувати на червоне світло і ви маєте пропускати пішоход. І виходить, що норма 10 хвилин, дійсно, що ви в ній вкластися, не можете. Тому що вам є перешкода. Тому це питання також до Лексієнка Олександра Олександровича. Чому досі немає письмового дозволу від центрального апарату дозволів безпеки руху на отримання, на використання світлих маячків і сирен? Оце також саме. Що спроводить потім порушення вчасно прибувати на місці?